Уважаемые дамы и господа, вас приветствует Александр, на торговый дом Прометея на канале. У вас вот такая новость, вот такая маленькая аккуратненькая печка, чугунная. Называется она Эверест. Стоит она вот 59 900, ну 60 тысяч. Чугунная, аккуратненькая печка. Что интересно, у этой печки, вроде она маленькая, двойные чугунные стенки. Вот у нее одна стенка и вторая. Двойные чугунные стеночки у нее есть. Здесь у нас есть зольник, как положено. Регулировка одна. Вторая регулировочка. Вот на задней стеночке форсунки сделаны в два ряда, чтобы воздух поступал сверху снизу. Все проложено шнуром, стекло, все как положено. Весит такая печка вроде маленькая, а весит 120 килограммов. Мощность 7 киловатт. Да, для домика где-то 50 квадратов идеально будет подходить. Еще у этой печки есть такая фишечка, у нее есть забор воздуха. Если вы хотите забирать воздух не из этого помещения, надо положить гофротрубу, и можно из подвала или с улицы забирать воздух. Так что такая маленькая печка украсит ваш дом, но при этом, покупая такую печку, дымоход, все в комплексе, мы опять же дарим вентилятор каминный. С уважением, Александр. Подписывайтесь, ставьте лайки и приходите к нам в магазин.